Всем привет, да, это второе сразу же видео после того, как я выпустил, это у нас по метели. Да, я в эту игру очень давно не играл, так что будем играть. Давай, что у нас есть? Выбран, как начать игру? Назад. О, вот, начать игру. Давайте. Первый у нас персонаж вот этот. Сегодня работа немного затянулась. Так, я уже играл в Schoolboy в эту игру. Сразу знаю, что есть, где. Все знаю, что Убираться отсюда. В демо-версии здесь есть доширак. Здесь надо собрать 20 рыб. Это я могу взять? Нет, не могу. Ищем молоток. Молоток у нас где-то тут должен быть. Что у нас вообще есть? Нам нужен молоток сейчас. Так. Это демо-версия. Это не демо. Черт! Какого черта? Так. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Если он ничего не заметит. Так. Вы думаете, он заметит что-нибудь? Мне кажется, нет. А? Так, погоди-ка. Мне нравится его фраза «погоди». Что-то здесь не так. Все. Взять какое-то напряжение. Видимо, показалось. Так, теперь у нас есть типа странный замок. Что? Это для чего? Расскажите, для чего это? Это можно посмотреть. Ключ из огнетушитель. Огнетушитель. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, капец. Но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Может, там другие еще заключенные есть? Скажите. Я вообще не помню. Что-то это... Я понял теперь, что здесь можно брать разные записки. Записки. 0. Что это? 0 какой-то. О! Это как? Можно поставить? Скоба. Как поставить? Напишите в комментариях, как поставить эту обратную штуку. Если это спалит, то я не знаю, тогда что делать. Напишите в комментариях, что спалит. А, вот. Вот. Что? Что тут есть? Я тут вообще ничего не вижу. Как-то проходить. Дальше обязательно. Панель управления. Ребята, у меня в подъезде кот какой-то еще, подождите. Ну, какой у нас там черный кот в подъезде, я не знаю, что он там делает. Кирка. 2 еще написано. 0, 2. Или 2, 0.
Тут нет нуля. Так. А как? Скотч что ему можно заклеить? Не знаю. Что? Не знаю. Электричества нет. А, вот что это. Интересно, может, что-нибудь. Реально? А ну-ка. Панель управления. Ну-ка, закроем. Так, смотрите, надо найти код. Сейчас, подождите. Я тут. Я ничего не понимаю. Ключ. Ключ в тисках. И как его вытащить? Вот этой штукой. Зачем его можно отделать? Какая-то лампочка еще есть. Блин. Тут даже одну часть не хочет, чтобы одну игру пройти. Ладно. Давайте посмотрим, что вообще есть. Вот 0, смотрите. 0. 2. 0, 2 и 2, 0. 2, 0 будет. Вот. Код. Код. Может, где-то здесь есть, на этой. Пароль это север, запад, восток, юг. Здесь. Если... Ой. Смотрите, что это? Что это? Ну-ка, давайте я пропущу это. Так, мне хочет что-то. Пацаны, сработало. Или что я нажал? Какая дверь? Кстати, а вам по какой бегаем? Дверь. Открыть. Вот так. А, это чтобы меня рубить. Ну. Электронный замок. Что это может быть? Что это может быть? Блин. Так, ладно. Здесь кто-то еще есть? Сразу, смотрите, у нас же есть от этого. Теперь нам надо как-то найти... Дверь открылась! Дверь открылась! Так, смотрите. Давайте посмотрим, что в шкафчиках. Нет. Лом какой-то. А, гвоздер. Гвоздер. Для чего гвоздер нужен? Скажите. Вот ничего. Черт! Кто это там шумит? Так, ладно. Не знаю, что делать. Я паникую. Что делать-то? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Нет, правильно. Эта веревка не могла упасть сама.
А как? Стойте. Как это? Что? А как? Направление осталось. Все, один раз получил, больше не могу. Давайте откроем. Все, потом. Что нам теперь делать? 0. Часть кирки. Стоп. Держи кирки. А когда подвинуть? К болтам. Каким? Вот этим. И чем? И что это там? Так. Так я не понял, что делать, как. Может, вот так это сдвинуть? Я не понимаю вообще. Что здесь может быть? Что? О. О, кирка. Ничего не кирка. Что нам кирка нужна? Скажите в комментариях тоже. Я не знаю, что кирка делает. Кирка. Ну, я не знаю. Так, ну кирка нужна для чего? Кислота? Это как? Это щупальцами какими-то? Или что это? Я больше не знаю, где ничего есть. Пилка по металлу. Цепочка. Пилка по металлу. Так. Блин, ну не знаю. Второе видео подряд. Что? У меня справа сверху что это? Это красный пол. Слева тоже слева. Почему они? Блин. И что делать? Нет. Все. Уже опять палит. Давай подсказку посмотрим. Мне сказали двигаться на маркер. Так, что здесь? Рукоятка. Так, рукоятка.
Это для вот этой штуки. Двигаем. Ключ. Для чего нам ключ? Ключ нам нужен для... Нет. Для болтов? Для болтов. Можем отодвинуть. Пока не будем ломать. Черт! Кто это нашел? Не хана, ну что веревка там. Чтобы не хана. Давайте сейчас еще одну часть сделаем. Точнее, сейчас еще раз попробуем пройти. А то это... Ага! Попался! В смысле, почему? Почему ага? Заново. Давайте. Так, нажмите. Так, отпустим рекламу. Нужно выбираться отсюда. Лоток. Только здесь нет. В смысле? Меня надурили, молотка нет. Так. Тоже ничего нет. Ну, хоть как-то. А как нам тогда выйти? Как? Молотка же нет. Молоток. Давайте подсказку используем. Но я вообще не шарю. Двигайся по маркеру. А, вон молоток. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Блин, какого черта? Я не понимаю, почему клетка-то не закрывалась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Не, все правильно. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Ящик? Попробуй его закрыть. Блин, да, так и думаю. И... Давайте так рассмотрим. Давайте за рекламу пропустим. Дверь открыть, закрыть. Что не откроется? Так. Что, ничего нет? Такое возможно? Здесь тоже ничего нет. Как? Вообще ничего нет. Ну вот отвертка. Для чего мне она? Вот, нет. Черт. Какого черта? Так.
Так. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Конец-то. Так, ключик. Блин. Стой. Киски у меня, конечно, нет. Смотрите, для чего нам отвертка? Ну, для чего? Ну, она больше для чего не нужна, кроме того, как ничего не делать. Так. Так. И как закрыть? Не надо. Гвоздер погнал. Часть кирки. Здесь у нас ничего нет. Нету. Рыбка. Ну, больше ничего нет. Что это? Дверной засов нам тоже нужен. Не знаю уже для чего. Так. Рыбка, нет, рыбка. Так. Блин, как все сложно. И что делать? 6. Что нам эти цифры сами? Нету ничего. Ну, вот для чего нужна пилка по металлу? Пилка по металлу. Пилка по металлу. Здесь отпилить не могу. Не. Нет. Ничего нельзя, чтобы пилить здесь? Пилка пилить. Нет. И для чего нам? Бррр. Так, погоди-ка. Так он там говорит. Сюда можно пройти. Блин, я уже не понимаю, для чего. Голова болит. Я даже не обед. Я уже сколько снимаю, блин. 23 минуты это видео никак не могу пройти. Ладно, может закончим на этом? Ну, давайте. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.